Я сам я сам сам. Я я сглазан, я, любимое мое занятие – это и учить и стихи и декламировать. Еще мое любимое и занятие – писать. И там. И там, смотрите, я хочу вот буквально вот на, по истории написать малую академию и потом там и потом с ней, ну, ну пробовать нет. работать с Малой Академией. А -а -а. Что это? Да, что это? Что это? Это Вы... Ну хорошо, закончили. вот вроде гуманитарных наук. Там. А потом... Нет. После школы хочу поступить в Малую Киевскую, в гуманитарный университет Киева.

Воняти психологічні розказувати. А второй невози. Так, я ще запитання. Чи правильно я зрозумів? Побажання, які. Іван, ти сказав про себе, а потім почав говорити, мешав зараз теми. Своє улюблене заняття і з мрієм. З цілями на майбутнє. Хоча це дозволялося. Але змішав. Але якщо ти говориш, що ти любиш читати вірші, тоді mm -hmm. не переходь, а попросимо мене прочитати вірш. І писати. Писати вірші чи просто писати. A -a. Ну, ви, може, свій тоді. Розкажи нам вірш. Yes, ні, а його ні. Ні, не, ну розкажи ті вірші, які ти, то, ти любиш. Прочитай нам вірш. Павло Борисович, включи. У нас буде два зимати. Да. Горимая звезда не падай, роняй холодные лучи, И за кое обрада, и живое сердце не стучи, Ты светишь августом и рожью, и наполняешь тишь полей, Такой рыдалистой стоит дрожью, нет ли И голову вздымай выше, и то да за рощей, за хромом, я снова чью-то песню слушаю Про отчий край, про отчий дом Я знаю, знаю, скоро, скоро Не по моей, ни вине Под низким травным забором Лежать перед должен. И мне на вас пламя А сердце превратится в прах Друзья поставят серый камень веселой надписью стихая Но грусти в немле Но погребали грусти в немле Я для себя сошел бы так Любимым другом, как любит пьяница, кабан. Ну, А мы бы зараз провели конкурс, чтобы угадал, что это Я сказал, что Ты сказал. Нет, ты не сказал. Я не сказал. Так, какие я запытал тебя? Это Есенина? Да, так. Что чекай, нет, чекай. Чи правильно надо питание на разумение? Так? Почему ты не? Питание на разумение. Чи правильное разумение? Что? Так, а ч? У меня было к нему предложение. Писать на то так стоит. Давай, ты пойдешь. давати На запитання можна і відноситися до виступу. Тоді, але це не запитання, а оцінка виступу по виступу, так. Прошу. Ваня, а вот коли так хорошо розказуєш, я бы в театральні. Може би. Точне б мог би і два назвали, і три. Не знаю. Мені не подобається. Да. Іра, як, бір, як можна перехлонувати по подуморах? Чи правильно зрозуміли, що ви вибрали цей вірш, тому що бачите себе колись там, лежавшим під фаркам? <рес> Було це вірші? <рес> Було. Хтось <рес> видно? Оце, <рес> не <Та> розуміє, що це, <нерозуміння>. свобода, <рес> задача? Ну, мне все стихи нравятся, но просто сразу это больше пишу на ум. Ладно, а что ты будешь э, готов сделать? Чекай, э, Саша, а вот давай, что правильно а, э, надо ну, Правильно ли я понял? Ты готов будешь сделать все для того, чтобы тебе пришло вдохновение, написать стихи? А? Ну, просто есть очень много людей, которые, когда все стихи, например, наркотики, там, алкоголь. Я стихи не пишу. А, ну, расскажи. Нет вдохновение нужно. Нет. Вот из с вот, некоторых моментов вот, придумал. Очень хорошо. Аркадий алкоголь не нужен. Все? Больше не можно сказать? мы заставили, а мы да. додумались и сам. Что? На прикладе Вики,